Так, дальше продолжаем. На этом это не закончится. Может, я еще нанесу себе урон. Пожалуйста, Владимир Красный, скинь это моей бывшей девушке. Пусть она посмотрит. Я надеюсь, она посмотрит. А может, она даже не будет смотреть. И все равно на это. Смотри. И поэтому кожу поднимал. Только ты скажешь, я женюсь на тебе, пусть меня надо мной смеются все эти настоящие мужчины, богови. Я уже просто, я просто хочу быть твоим рабом. Я не могу без тебя, я умру без тебя. Прошу тебя. Я не знаю, как, что мне сделать, доказать, что я серьезно люблю тебя. Что я не могу без тебя, мой мозг так устроен. Другой парень, он легко забывает свою девушку, а я не могу забыть. Сейчас как раз кровь начнется. Надо будет вытирать. Я не могу забыть, я клянусь тебе, я не могу забыть тебя, ты мне снишься. За идиотскую футболку. Это чтоб запоминающийся образ был. Чтоб запомнили меня, смеялись надо мной. Прошу меня прости за все слова глупые, которые я тебе говорил. Я не знаю, просто у меня нет слов. Я просто чувствую невероятную грусть. Вот и все. Я не могу выразить это словами. Пожалуйста, позволь быть с тобой рядом, вместе быть с тобой. Это никакая не прикол, не пародия ни на кого. Я просто глупил тогда и делал пародию, но сейчас это действительно правда. Видео все равно забанят, поэтому вы скиньте, пожалуйста, Ксении. Я люблю тебя. Я плачу без тебя. Я не буду тебе никогда навязываться. Будь мы вместе с тобой, я просто целовал твои ноги, делал тебе массаж. Все, и веселил бы тебя, как мог. Ты бы взяла нож, ты могла бы меня порезать в руку или в ногу,
И я бы сказал спасибо, пила мою кровь бы, потому что я люблю тебя. Я люблю тебя. Ты родная для меня. Пожалуйста, прости меня за всю глупость. Я понимаю тебя, я могу поставить себя на твое место. Я понимаю, что на твоем месте я бы боялся, держался бы себя подальше. Прошу тебя. Я люблю тебя, и я плачу без тебя. Я плачу без тебя, реально. Постоянно. И мне снишься ты всегда. Пусть надо мной смеется весь мир. Показывает у меня пальцем. Можешь выложить это видео, открытый доступ, мне все равно. Я люблю тебя, позволь целовать тебя иногда, когда ты скажешь мне, позволь делать тебе массаж каждую ночь, когда ты захочешь, или день, позволь носить твои принадлежности для колледжа, позволь быть твоим слугом. Пожалуйста, я умираю без тебя. Медленно разъедает мое сердце, мою грудь, скорбь, воспоминания и боль. Пожалуйста, прошу тебя, прости меня и позволь, я не буду, ты будешь меня мучить. Сколько захочешь, мучь меня, и я буду счастлив. Можешь резать меня, можешь словами меня хоть как обзывать. Прошу тебя, Ксения, прошу тебя. Прошу тебя, мучь меня, прошу тебя, обзывай меня, дай мне прозвище, какое захочешь, и я буду лишь улыбаться в ответ. Я буду улыбаться тебе постоянно, даже режь меня один раз в день и пей кровь, она чиста. Просто нанеси удар мне ножом один раз и выпей кровь. Она чиста, если хочешь. А если не хочешь, то я не заставляю. Хотя бы раз в месяц видеться с тобой. Раз в месяц видеться с тобой. Хотя бы 10 минут. Я хуже тебя.
тебя рисую гораздо, ты настоящий художник, а я никто. Я в знак, от того, что правда я сделал себе надрез. Я почувствовал сильную боль. Это правда. То, что я надел на себя всю эту фигню, это просто, чтобы ты посмеялась. Чтобы все посмеялись. Я вспоминаю только хорошее о тебе. Как я искал лекарство тебе, ты лежала и сказала, что не ошиблась в человеке. Я искал в интернете везде лекарства. Как я целовал тебя. С ног до головы. Пожалуйста, прости меня. Я люблю тебя. Целовать твои губы, пока наши рты не будет сводить. Если хочешь обнять тебя так крепко, прошу тебя, прости меня за все мои глупости. Себе ногу. Что ты хочешь еще, чтобы я сделал, чтобы доказать, что действительно так? Я понимаю, что у меня нет шансов, что ты меня просто забыла, забудешь. Я еще, это еще больше тебя оттолкнет, что я навязываюсь. Я просто собака, я просто червь. Просто, пожалуйста, позволь хоть обнять тебя слегка, хоть раз в месяц. Сделать тебе массаж спины. Возьми с собой нож и сделай мне надрез. Если хочешь, выпей мою кровь. Я буду рад и этому. Клянусь Богом. Я стал лучше. Я принимаю антидепрессанты. Я стал лучше, как человек. Я не такой скучный, как раньше. Молю тебя. Я не прикидываюсь. Стал бы я себя резать из-за того, что я не прикидываюсь. Я лечусь таблетками. Сегодня куплю нейролептик. Флоксетин пью. Я не могу есть, у меня нет аппетита до сих пор, с тех пор, как ты разлюбила меня. Я не обвиняю тебя ни в чем, я беру всю ответственность вины на себя, ты права. Можешь хоть в чем меня обвинить, хоть в что про меня говорить плохое и писать, что хочешь. Но позволь быть с тобой хоть немного, обнять твои ножки. Хотя бы твои ножки обнять и все. Хотя бы на пару секунд. Пожалуйста. Я так тебя люблю. Я так тебя люблю. Я устал. Я не вижу смысла жить. Я так тебя. Мне не нужно тебе ничего, никаких денег, ничего. Ничего. Ничего, ни славы, ни денег, ничего. Пожалуйста.
Я иду по улице, слезы катят из моих глаз, бывает. Прости, что я не умею играть на гитаре, я научусь постепенно. Любое слово, которое ты мне скажешь, кличку, которую дашь, я буду воспринимать с улыбкой, с благодарностью. Самые унизительные слова, клянусь. Если ты скажешь «уходи», я сразу уйду, и ты больше никогда меня не увидишь. Клянусь! Клянусь! Я бывший скрипач, я художник, Александр Алёнин. Смейтесь надо мной. Смейтесь надо мной. Пожалуйста, я не могу без тебя. Хоть дай надежду. Мне больно в груди, сердце болит, и это правда. Пожалуйста. Я просто хочу быть с тобой. Пожалуйста, хоть иногда я не буду навязываться, если я хоть раз нарушу правила навязчивости, и ты увидишь меня, когда мы не договаривались, то я просто... Ты скажешь, напишешь мне, уходи, и все. И никогда меня больше не увидишь. Я не буду за тобой следить, преследовать тебя. Я просто хочу обнять твои ножки. Я просто хотя бы на расстоянии увидеть тебя. Я люблю тебя. Ты единственная в моей жизни любовь. Прости меня за всю эту глупость, за всю эту глупость, что плохого было. Я пролечился таблетками, теперь я стал другим. Шантажирую тебя ни в коем случае, просто я реально не вижу смысла жить без тебя. Я не буду смотреть на твои картины, чтобы не осквернить их своим взглядом. Я не буду даже близко к тебе подходить, когда ты что-то пишешь, когда ты занята чем-то. Клянусь Богом! Просто выгони. Ты можешь выгнать меня в любой момент, ты можешь порезать меня в любой момент, и я... Счастлив на этих условиях быть с тобой, пожалуйста. Ксения, ты единственная девушка в моей жизни. Мне очень больно без тебя. Я научусь играть на гитаре.
крестьяне. Что я только умею. Пока что я не умею играть в гитаре. Что? В общем, кровь не идет. Ладно. Это хорошо. Точнее, это плохо, если бы кровь шла. Я не знаю. Я не смог сказать, что я нанес себе действительно серьезную рану. Пожалуйста, прости меня, Ксения. Я люблю тебя. Я не навязчивый, я не маньяк. Я не преследую тебя. Никогда не буду преследовать, никогда не буду навязчивым. Пожалуйста. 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 Прошу тебя. Прошу тебя. Позволь хоть иногда с тобой видеться. И ты мучь меня. Обзывай меня, как хочешь. Пинай меня. Что хочешь, делай, я буду рад, лишь бы быть просто, что ты рядом. Клянусь Богом. Клянусь Богом. Клянусь Иисусом Христом, что я буду принимать радость, с радостью от тебя любые плохие слова, хоть что бы ты ни сказала, хоть что бы ты ни сделала. Клянусь Богом, Иисусом, Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Я клянусь, что я никогда тебе не причиню никакой неприятности, что я всегда буду давать тебе счастье. Я клянусь. Я поступлю в институт, и у меня будет будущее. Я не буду нахлебником. Вот посмотри, мазня, да, я понимаю. Это старые рисунки. Я рисую для игры готика, пейзажи. Я тоже художник. Это не самые лучшие далеко пейзажи. Я понимаю, что тебе неинтересно это смотреть. Ты не будешь это смотреть. Это посмотрят какие-то люди, которые будут угорать надо мной. Пусть это будет так. Я не могу. Прости за то, что я тогда не сдержал свое обещание и не приехал в Москву, потому что если бы ты не вышла, я сглупил, начал всякую чушь нести. Прости меня. Если бы я пришел, ты не вышла, то я бы сбросился с крыши. И ты здесь ни при чем, это я виноват. И в том, что твоя мама меня тоже виноват. Я во всем я виноват. Я беру всю ответственность на себя. Пожалуйста. Я не буду никак навязываться, ничем. Просто хоть раз в месяц обнять твои ноги. И все. Пожалуйста. Прошу тебя. Это видео не будет выложено в общий доступ, потому что там self-harm присутствует.
таблетки, которые я пью. Флуоксетин, он помогает мне выжить. Я за свои деньги покупаю флуоксетин отечественный. Зарубежного больше не продают. Я за свои деньги покупаю. Без него я бы давно умер. Нет, я сейчас не могу. Нельзя его сейчас пить. Транквилизатор легкий. Я его не принимал сейчас ни в коем случае. Я только на ночь, чтобы мне легче уснуть. И я клянусь, если бы мы с тобой спали, я бы вообще не шевелился. Просто обняв тебя, лежал как мертвый. А если бы я хоть чем-то потревожил твой сон, ты бы просто сказала бы уходи, и я бы ушел навсегда. Я клянусь, клянусь Богом. Царь, Сын и Святого Духа, аминь. Я не знаю, сделать то, что должно быть. Что я достоин, то и будет. Пусть будет то, что я достоин, и все. То, что она достойна, и все. И все. Сделай так, чтобы... Она била меня, обзывала, и я был счастлив. Я хочу просто быть с ней. Я сразу же женюсь на тебе, я знаю все ужасы женитьбы, что происходит после женитьбы. Я слушал всех этих блогеров, я знаю, но я все равно женюсь на тебе, потому что я готов быть твоим слугой. Я никто.